Незважаючи на дуже складний час, який переживає наша держава, стара добра традиція нагородження кращих з кращих спортсменів корабельного краю за підсумками року, залишається незмінною. Дійсно, можна говорити про наше місто, про область, як про область спортивної слави, тому що і видатні перемоги, і параолімпійські ігри, і чемпіонати України, і чемпіонати світу, ми маємо і медалістів, і призерів. 2014 рік для миколаївських спортсменів був дуже вдалим. На чемпіонатах світу та Європи вони вибороли 15 золотих, 26 срібних та 25 бронзових нагород. Окремо треба відзначити біатлоніста та лижника Максима Ярового, який на зимових Паралімпійських іграх у Сочі завоював дві срібні та одну бронзову нагороду. 11 наших земляків виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. А зараз про головне. Понад дев'ять років на світовому жіночому спортивному олімпії яскраво сяють дві миколаївські спортивні зірки шаблістка Ольга Хлан та стрибунка у воду Олена Федорова. І вкотре у номінації на краща спортсменка року славетна мушкетерка зуміла залишити свою головну суперницю позаду. Каждый год я попадаю в номинацию, к сожалению, да, я не лучшая, но, конечно, у меня достойные соперники. Самые мои лучшие моменты это чемпионат Европы, где мы стали с моей напарницей на письменское третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива. У номінації Найкращий спортсмен року перемогу святкував фрістайліст Олександр Абраменко, який обійшов зіркового стрибу на воду і Люк Вашу. Велим стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши шосте місце. В інших номінаціях кращими визнаний представник дірєвого спорту Володимир Чабанов, каратистка Анастасія Римбалович, чемпіон Паралімпієць Максим Яровій та його наставник. Олександр Васютинський, послувальник-академіст Антон Бондаренко і ветеран спорту, важкоатлет Юрій Лагунов. Все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів. Разом зі спортсменами та тренерами свої відзнаки здобули і організатори спортивних заходів, а також спонсори та меценати спортивного руху Миколаївської області. 2014 рік був насиченим роком. Це і Паралімпійські ігри, і наші спортсмени, зимові Паралімпійські ігри, де наш спортсмен Максим Яровий здобув три нагороди, хоча і Миколаївщина південна країна, так сказати, але в зимових видах спорту ми також маємо здобутки. І Олімпійські ігри минулого року, де наші спортсмени фристайлісти також здобували високі місця. Цей чемпіонат світу. Свихтування, цей чемпіонат Європи стрибків в воду, цей чемпіонат світу з веслування. Ну, взагалі, все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів. Відчуваю підтримку своєї області, те, що вона визнала мене переможцем цієї номінації, дуже старався цьому році. Головним стартом були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши шосте місце. У цих Олімпійських іграх у нас вже був новий формат. Ми пригали дуже багато стрибків, було дуже багато колів фіналу. Дуже добре я виповнив свої стрибки. У першому фіналі та у другому, але не вистачило якраз на третій фінал зібраності, але вважаю, що це, хоч і достойний результат, але треба, звісно, краще. У наступному році у нас також є дуже серйозні змагання. Це чемпіонат світу, який буде проходити у Кореї. Не ні України в, в Австрії. Тому ми зараз дуже серйозно готуємося до нього. Якраз е, недавно приїхали зі збору у Фінляндії, там готували свою програму. Е, також ми пропустили перші свої соревновання, змагання у Китаї. Там відбувся перший етап Кубку світу. Ми його пропустили, щоб е, мати можливість. Е, ну, готовится краще до чемпионата Свиту. Самые мои лучшие моменты это чемпионат Европы, где мы стали с моей напарницей на письменское третье место, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива, и это мой самый лучший момент в этом году. В следующем году, конечно, очень грандиозные планы у нас. Уже идет лицензионные соревнования, чемпионаты Европы, конечно. И поэтому очень будет тяжелый год. В этом году довольно непростой год для всей нашей страны, тем более для спорта. Но тем не менее велосипедисты наши выступали на чемпионате мира, на чемпионате Европы. Ну, к сожалению, таких похвастаться серьезно не да Но есть шестое место на чемпионате Европы, есть восьмое место на чемпионате Европы на треке. На чемпионате мира, к сожалению, надежды были на Андрея Гривко, но там было падение. А на Украине мы выиграли чемпионат Украины среди областей. Николаевская область на первом месте в шоссе, на третьем месте в треке и на четвертом месте в кроссе стал шестым на чемпионате Европы, и кто сумел э, ну, ну, представить нашу Украину, нашу Да. Шевчук Рома, это трековый сборный, 93-го года мальчик, студент национального уни университета кораблестроения имени Макарова. На четвертом курсе он учится. Кого еще вы бы из ваших выхованцев? Ну, по Украине идет еще, ведется еще вот такой рейтинг между спортсменами. На первом месте среди мужчин у нас у наш тоже воспитанник Когут Владимир среди мужчин. У женщин у нас второе и третье место. Это Шарга Елена и Примак Анжела. Таких, дело в том, что в, область, сборной Украины поменялись а тренера, молодые. Вот, и не совсем, как говорится, правильно подводят их к ответственным стартам. Так что как раз на спаде выступают и получаются также мимо призовых мест в этом году. Вот 2015 год, это является предолимпийский год, разыгрываются лицензии. Нужно очень много соревнований, где набираются очки, допуск к Олимпийским мирам. Мы надеемся, что у нас и на шоссе, и на треке будут участник Олимпийских игр от Николаева. Это у нас Кривко Андрей шоссе, это Шарга Елена шоссе, это Пономаренко Дима и Шевчук Рома, это трек. такие наши надежды. Второе место на командном чемпионате Европы и шестое место на личном чемпионате Европы. Как бы завоевывали эти медали вместе с нашей всей украинской командой легкой атлетики. Естественно, что приносили очки в копилку Украины и вот. Соответственно, болели друг за друга, поддерживали, кричали на трибунах. Вот, пришли. На какие высоте вы взяли э, планку, яка дозволила сборной Украины выбрать эту Ну, я заняла вторую, а, как бы, 195. Я с россиянкой прыгнули по 195, но она по меня выиграла. Чемпионат мира, как бы, главная цель. Универсиада и чемпионат мира. Ну, и звичайно, кожен спортсмен мріє про підстав Естественно, про золотую троечку. Николаевские гонболистки впервые выступали в этом году на самом престижном молодежном турнире Кубок Турчина и впервые стали чемпионами, обыграв с хорошим счетом команды, сильнейшие команды Киева, сборной Киевской области, сборные других команд регионов, которые приезжали участвовать в этом турнире. Ну, хочу сказать, что в этих соревнованиях принимал участие резерв гонбольного клуба Реала. Это не основной состав был, при всем при том, девчонки удачно выступили. Я думаю, что это стимул для того, чтобы основная команда дальше продолжала набирать обороты. В команде сейчас работают очень хорошие опытные тренеры. У нас, я считаю, работа сегодня лучший в Украине тренер по гандболу, заслуженный тренер Украины. Портной Андрей Анатольевич, который тренерский цикл таким, что команда прибавляет с каждым днем. Мы всегда подходим с оптимизмом в работе своей. Я думаю, ну год выдался не совсем легким. Были взлеты, были падения, но команда работает, несмотря на какие-то там неудачи. Работает, набирает хороший позитив, работает на результат и повышает свое мастерство. Я думаю, что результаты скоро будут намного выше, чем были в прошлом сезоне. У нас мая завершается чемпионат Украины. Планируем все-таки попасть в медали, пока ставим самые высокие задачи, там будет видно. Плюс ко всему, наши девчонки на сегодняшний день уже по новым спискам попадают, списки сборных, это молодежные, юниорские сборные, национальные сборные. Девочки готовятся, студентки, игроки гонбольного клуба «Реал», это в основном студенты Национального университета кораблестроения. И в следующем году Министерство образования и науки Украины заявило, гонбол на участие в Всемирном универсиаде. Поэтому я думаю, что основной состав сборной будут составлять наши николаевские гонболистки. Вот. Уже И мы планируем в апреле мая проводить у нас в Николаеве женский цикл всеукраинской универсиады. Здесь у нас в Николаеве, на Намыве, в нашем спортивном комплексе. То есть календарь насыщенный. Я думаю, что э, ну, будет интересно. Будут проводиться и туры чемпионата Суперлиги. Мы при... приглашаем всех зрителей, всех болельщиков при прийти поболеть за нашу команду. Я думаю, ми порадуємо всіх людей. Для мене і трудний, і в той же время позитивний на результати. Ми хорошо потрудились, завойовали медалі, перше місце на чемпіонаті Європи в Голландії. Зборна паралімпійська України зайняла, привезли в Николаю багато медалей. Сколько именно ты завоевал медалей? Три золотых медали. Да. Сколько рекордов установил? Рекордов, я уже и не помню точно. На чемпионате Европы. Ну да. Там получается два, два, чемпи... два рекорда Европы, два мира. Ну так. Скажи, пожалуйста, какой самый... уже вот, Кубок Украины прошли. Сейчас готовимся в апреле чемпионат у нас Украины и на чемпионат мира в Шотландии уже в июле вот готовим, будем готовиться, если все будет хорошо. Какой ты считаешь самый успешный свой заплыв на в этом году? Успешный, ну чемпион, на чемпионате Европы в Голландии. На дистанции? 50 метров. Это здорово. Ген, скажи, пожалуйста, а вот каким будет следующий год для тебя и для твоих товарищей? К чему готовитесь, на что рассчитываете? Чемпионат мира будет в Шотландии в июле. Готовимся, первые места занимать только. По-другому нельзя. Только вперед. Подводя итоги уходящего года, можно сказать, что несмотря на все трудности, год был удачный для легкоатлетов. Оксана Окунева забывала серебряную медаль прыжках в высоту. Ну и остальные ребята более-менее успешно. В этом году у нас добавилось еще на три человека, теперь у нас 17 человек в состав сборной команды Украины, которые достойно выступали на всевозможных соревнованиях, начиная с чемпионата Украины, Европы и мира. И что следующий год? Что ну, ожидаете? У нас есть перспективная молодежь, это человек пять, которые могут бороться за лицензии. Это нужно выполнить олимпийский норматив, чтобы в 2016 году попасть на Олимпийские игры. Этот год мне казался чуть-чуть сложным, поскольку у меня было два в одном подготовка к Кубку мира и подготовка к ЗНО, к поступлению в институт. Вот, слава Богу, с этим мы все хорошо справились. Заняли призовые места, пять медалей с Кубка мира я привезла. С чемпионата Европы две медали. И чем я горжусь, это тем, что я первый раз в жизни попала на такую церемонию награждения лауреатов. Это для меня, наверное, самое высокое почетное звание сейчас будет. Вот. Я в восторге и надеюсь, что еще не первый раз, не последний и не первый раз я попаду на эту сцену за вручением такой грамоты. Приятно, что мной могут гордиться и мои родные, мой тренер Елена Витальевна Букалова, ну и вся наш, наш спортивный коллектив, который занимается. Наверное, самым сложным это был Кубок мира, поскольку я туда привезла аж целых пять медалей, я выступала уже во взрослой категории, поскольку уже 18 лет мне уже встукнуло, и уже детские соревнования закончились. Надо было бороться со взрослыми, более опытными спортсменами, более титулованными. Вот, Ну, ничего, вроде справилась неплохо, для первого раза хорошо. Какие планы на наступный 2015 рік? Ну, на следующий год я планирую также поехать уже на юбилейный Кубок мира Best Fighter, Это будет летом. Я, Украина? как Раина. Италия. Вот. И в сентябре где-то чемпионат мира в... Ой, сейчас... Ирландия по-взрослым, вот, тоже туда планирую. И планирую результаты не ниже второго места. Саша, вообще здорово, что ты сумел все-таки принять участие в этой 15-й Ты участвовал в шахматах, потом ты ушел на фронт защищать нашу родину, защищать свою землю. Э, ну, в любом случае, вот если вспомнить э, твои шахматные баталии, которые были перед уходом на фронт, что скажешь по этому поводу? Как, ну, как вспоминается это прекрасное время? Ну, немножко с горечью, потому что ну, я выступил хуже чем ожидал в прошлом на 14 спартакиаде я как бы не, не помню занял какое место но достаточно по моему рекордное для себя по моему 4 очка я набрал когда никогда такого не было я очень много тренировался там онлайн играх поэтому а вот на 15 спартакиаде чуть-чуть не дотянул и Поэтому немножко вот у меня осталась неудовлетворенность, что я не выступил хуже, чем, чем мог. А в любом случае, как бы, ну, воспоминания, ну, как бы, с одной стороны, я же говорю, горечь от того, что не, не так выступил, но это чисто азар. С другой стороны, вспоминая, как мы действительно там здорово всегда это проходит. Александр, я думаю, что на всех последующих турнирах ты обязательно будешь почетным гостем, и на тебя будут ориентироваться и наши журналисты, которые выступают на спортивных площадках, и вообще молодежь, и вся все, кто любит нашу родину, все патриоты Украины будут брать себе пример. Мы верим, что так оно и будет. Ну, я думаю, что, как бы я не акцентировал на себе внимание, у нас масса есть людей, ну, я считаю, что вообще в данном случае герой наш народ, потому что я вот почувствовал на себе настолько теплые отношения людей, помощь людей, армии, ну то есть все фактически сейчас на плечах народа, потому что ну, понятно, что государство там нет денег, нет волонтеры везде и в больницах и лекарства и на передовой, то есть поэтому как бы я думаю, что у нас есть мы заслуживаем хорошей жизни, но есть равняться на кого... Ну, в таком плане. Спасибо за интервью, здоровья, оптимизма и веры в то, что мы победим. Спасибо. И слава Украине. Героям слава. Поздравляю всех николаевцев с Новым годом, желаю всем благополучия крепкого здоровья и успеха во всех своих делах. Дорогие жители Николаева, хочу вас поздравить с Новым годом, пожелать вам счастья, здоровья, любви, удачи. Никогда не останавливаться на своем пути и всегда смотреть удачу вперед. Уважаемые николаевцы, от лица Федерации футбола города Николаева поздравляю вас с Новым годом. Надеемся, что Новый год принесет больше радости, позитива, эмоций, чем прошедший и хотелось бы пожелать от всех спортсменов здоровья благополучия улыбок и всего самого лучшего в Наугану хочу пожелать всем жителям Николаева во-первых мирного неба чтобы эта война закончилась побыстрее а во-вторых здоровья счастья и успехов во всех ваших делах и начинаниях я всех поздравляю с 2015 годом и желаю, чтобы в ваших сердцах всегда была любовь и доброта, и чтобы рядом были люди, которые вас вдохновляют на достижение целей, на достижение прекрасных каких-то ваших свершений, и чтобы ваши мечты сбывались. Шановные макелавицы, витаю вас с Новым Роком, Риздом Христовым, Бажаю, чтобы наши справы, наши дії робили цей світ яскравішим добрейшим, справедливейшим, чтобы мы все занимались спортом и были здоровыми. Хочу всех жителей Николаева поздравить 2015 годом, пожелать всем успехов, счастья и больших спортивных достижений. Дорогие друзья, поздравляю вас с новым годом. Желаю вам, чтобы в этом году ваши устремления и ваши желания сбылись, ваши мечтания осуществились, чтобы в ваших домах был мир, чтобы была злагода, чтобы было мирное небо. И желаем вам новых свершений и достижений. Поздравляю всех жителей города Николаева и всей Украины с 2015 годом. Всем здоровичка, хорошего настроения мира в вашей семье и всего самого, самого наилучшего. Дорогие земляки, поздравляю вас с Новым годом, желаю вам всего самого наилучшего, благополучия и мира на Земле. Дорогие Николаевцы, от всей души, от бывших футболистов, от настоящих, от э, спортивной школы, от наших всех тренеров, я поздравляю вас с Новым Годом, с Рождеством Христом. Здоровья, мира, ясного солнца, как вот бы сегодня солнышко. И самое главное, спокойствия, чтобы все мы встречались не один еще год и желали друг другу только самого всего хорошего. Дорогие друзья, я хочу поздравить от имени всей спортивной семьи от Федерации гонбола Николаевской области, представители всех видов спорта с 2015 годом. Я думаю, что у многих, наверное, у всех людей сегодня в нашей стране совпадет самое первое желание – это жить в мире. И я желаю всем чистого мирного неба, я желаю всем удачи и много счастья. Я желаю всем видам спорта обязательно процветания, и пусть во всем помогают вам друзья, родные и близкие, и все у вас получается в новом 2015 году. Вітаю миколаївців з Новим 2015 роком, з Різдвом Христовим. Бажаю світлого неба над головою та миру. Дорогі Ніко... Николаївці, я хочу поздравити вас у С Новым годом пожелать крепкого здоровья, мирного неба, благополучия семьи и удачи в работе. Не забывайте, не забывайте о футболе. Ходите на футбол, любите. Это это такое маленькое, что может отвлечь и, и где-то вам придать больше сил. Любите свою команду и также самые руководители. Хотел бы особо особо от, сказать. О своих учителях, ныне здравствующих тренеров, кого нет, и Царство Небесное, земля пухом, а кто на сегодняшний день жив и здоров, крепкого здоровья, мирного неба и благополучия во всех э, начинаниях. Я поздравляю всех жителей города Николаева с 2015 годом. Я желаю больших достижений э, в этом году, чтобы никаких не было преград, чтобы всегда сияла улыбка на лице и все ваши близкие и родные были счастливы и рады и находились всегда рядом с вами. Шановні Миколаївці, всіх вас вітаю з 2015 роком, Різдвом Христовим. Нехай в цьому році всі ваші мрії, всі ваші забажанки збудуться. Мирного вам неба, щастя, здоров'я і любві! Дорогие Николаевцы, я от всей души поздравляю вас с Новым годом. Мы будем делать все для того, чтобы больше было футбольных секций, больше было спортивных секций по любым видам спорта. Здоровья всем, удачи, мира над головой в это непростое время. И родным и близким вашим спокойствию, равновесие, любви. Дорогие Николаевцы, я хотел бы поздравить вас с Новым годом. Я очень надеюсь, что этот Новый год будет мирным, спокойным. И э, будет покой и мир в ваших семьях, достаток. И э, будет мирное небо. То есть то, что мы уже давно не говорили, не желали друг другу, сейчас это опять стало злободневным. И все будет у нас хорошо. Витаем наших земляки с Новым Роком. Роком, на який ми покладаємо великі сподівання на зростання нашої країни, на мир і спокій в нашій країні, я бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім злагоди в родинах, сімейного благополуччя, затишку, добра і тепла. І саме головне нам всім миру над головою.